Всем привет! Приобрел вот такие вот дешевые катушки на поплавочные удочки, потому что с этими мне очень неудобно. Сейчас буду менять. Леску перемотаю с этих же катушек. И все, в принципе, переставлю тоже. Получилась вот такая красота. Лески метров по 30, может по 40. Вот. Грузики, дробинки, поплавок 3 грамма, крючки, овнер, вот такие. Как бы все просто. Всем ни хвоста, ни чешуи.